Красивые, умные, богатые. Это жизненная кредо младшего сына Януковича. Я не хочу, чтобы к нам относились как к Бедного родственника из Вити точно не получится. Лидер нашей партии Виктор Федорович. После побега семьи активисты Евромайдана обнаружили под Киевом гараж младшего сына. Автопарк Януковича Меншою на таких машинах якраз приймати у різних раллі участь можна. Обща стоїмость такого автопарка более 5 мільйонів доларів. Наскільки великий у вас автопарк? Пока папа сидів на троні, Віктор був вынужден кататися на арендованій машині. брал машину на аренду на время ремонта собственного автомобиля. Ведь на зарплату за просиживание штанов в Верховной Раде сын диктатора не мог себе позволить больше ничего. Решение <музык> Януковичу младшему давалось нелегко. И вот тогда-то и пришел на помощь алкоголь. Так, Саша, ну что ты, налей мне, чтобы мне все равно не было. А что ж? Любовь к Украине Виктор явно унаследовал от папы. Украина это самая лучшая страна в мире. Успешное государство младший сын строил, не покладая рук. Все Днем гонки. Проект называется, проект называется Росомаха. Вечером бильярд. Витя настолько любил машины, что даже в Верховной Раде искал приборную панель. Батя как мог защищал несмышленыша. Для меня так, как и для вас. У вас есть дети, или нет? Дети, мол, святое. Когда детей втягивают, э, вот в той бруд болтать всегда проще, чем работать. За годы работы в Верховной Раде Виктор Младший выучил, что такое бюджет. Бюджет э, складывается из средств и возможностей очень многих граждан Украины. И пока папа за друзьями пилили бюджет на ремонт дорог, мы их руйнували практически все роки независимости. Витя, зная папины аппетиты, пропагандировал бездорожье. Украина это очень серьезная тренировочная площадка для того, чтобы тренировать здесь спортсменов высокого уровня, пилотов. Сегодня вместе с семьей Янукович-младший в России и очень надеется на лучшее. Как думаете, вот это вот все долго будете отмывать? Думаю, что нет.